Вот смотри, ее губы, вот твои, и сосешь. Так, чтобы у нее губы синие были. Я на помидорах тренировался. Мы сегодня на танцы идем. С кем? А тебе какое дело? Танька с железнодорожными гуляет. Ты че, на железку? Вот только на танк заедешь. Эх ты, кореш называется. Не ходи с кочетом. А кто приставать будет, мне скажи. Убью. Ты же велел мне с кем не ходить. Тогда сам со мной гуляй. А куда? Спорим, струсишь. На что спорим? На американку. Слышь, Слепень, с каких это пор кирпичные гуляют по нашему району? Не ссы в компот, там повар ноги моет. Лади, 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 ладай. Музыка громче, громче играй. Марк? Антон? Да. Я думал, ты после дембеля заживешь. Ты ж писал что-то. Я сейчас пишу. Про кино. Только не мне никому. Мы коралл. Зарплата у меня маленькая. Да как ты вообще могла такое своему мужчине сказать? Более того, ты за полгода меня никак, кроме как Марк, не назвала. Мам! Блин! Я иногда бываю такой конченый. Я одному человеку жизнь испоганил. Думал, что право на это имею. Маша, я вообще не понимаю, как ты меня вот такого вот терпишь. Ты талант, ты понимаешь? У меня не получилось, а у тебя муж. Если бы ты перестал играть на ставках и вел бы себя как... Хватит! Я тебе не подчиняюсь. Понял? Это что? Это ставки? Мам. Мам, я худший сын на свете. Нет, милый, нет. А просмотр закончился ровно полчаса назад. Я готов стать агентом Николая. Согласен. Условия? Любые. Два гола закатал. Но потом-то сдох. Я не буду колоться. Колется ежик. Ты принимаешь внутримышечный медицинский препарат. Это они тебе мстят за матч. За матч не мстят? А то, что я 3 гола забил? А то, что мы в сухую бы проиграли без меня? Ну-ка, заткнись! Знаешь, в чем твоя проблема, Роберто? Дыхалки не хватает. Нет, ты ничего не видишь вокруг себя. Я был скромен, меня бронили за лукавство, я стал скрытен. Я глубоко чувствовал добро и зло. Меня никто не ласкал, все только обижали. Я сделался злопамятен. Я выучился ненавидеть. В груди моей зародилось отчаяние. Не то отчаяние, которое лечит дулом пистолета, но то отчаяние, которому нет лекарства ни в здешней, ни в будущей жизни. Наконец я решился узнать хоть раз, что значит быть любимым. И для этого избрал тебя.